Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Мы на даче. Затопили камин, и у нас домовуха. Причем мы были в нашей спальне. Ну, приехали рано, думаем, полежим часок, потом начнем там это самое, делами заниматься. Представляете, у нас, я сюда вышла, а здесь вот такой у нас домовуха вот такая. Вот она везде причем. И такой запах, как будто какой-то пластик горит. И мы не можем понять, что это. Я уже его на окошко открыла. Страшненько так-то. И что это вообще? Это же не первая протопка, чтобы так вот в те разы все нормально было. Что это такое вот, интересно? Мы теряемся в догадках. Что делать? Я даже не представляю. Причем откуда он дымит-то, даже непонятно. С него ниоткуда дым. Ну, чтобы вот дым было видно. Ни такого нет. Но при этом... Ой, караул. Солнце, что-то здесь у нас мусор какой-то. Но при этом все что-то задымилось. Весь дом все в дыму в каком-то. Как марево какое-то. Вон оно прям видно. Ну что это? Ой. В общем, как-то это... Нервически. Что-то мы бегали, думали, гадали, и уже пришли к выводу, что это вот эта вот панель дымит у нас. То есть она в этот раз нагрелась очень хорошо. И просто начала выделять вот это вот неприятный этот запах. Ну, потому что другого ничего нет. Мы на второй этаж бегали, уже смотрели. И плюс, вот я говорю, а на ней какой-то налет образовался. Ну, вот Мишка сейчас протер, сейчас не видно. На ней образовался вот какой-то налет, вот. Вот этот вот. Он выше. Он выше. Да. Да, вот какой-то вот налет. От нагрева видно, вот. И она она горячая, до нее не дотронься, огняная. И видно вот это вот и выделяет неприятный вот этот вот запах. Но другого у меня ничего нет, никаких мыслей. Ну, здесь не 100 градусов, конечно. Здесь так вот, если посмотреть, градусов 60-70. Ну, горячо в руке. Ну, горячо, градусов 60-70. Ну, а таз вообще, конечно. Если было бы совсем горячо, я бы здесь держать руку не смог. Вот я держу руку. Ну, опять вот 35 градусов. То есть получается что? Вот с этим камином. Вещь, вот, да. Вот какой-то, видите, как вот цементный какой-то вот песок вот это выделяется с нее. И вот от этого вот идет, видно, запах. Мы сейчас уже в интернете читали про нее. Оказывается, она не приспособлена для этого. Если там выше 100 градусов, то не годится она. Ну, а печники все ее ставят. Ну вот и чего? Мы-то не специалисты. Доверились, так сказать, специалистам. И что теперь? Не, ну 100 градусов-то здесь нет. Ну вот я руку держу. Ну, хорошо, Миш. Ну, просто вот что я еще хочу сказать, да? Мы приехали, вот температура у нас была 17 градусов в доме. Ну, достаточно свежо. Мы затопили камин. Вот мы во сколько, в 9 приехали, да, Миша? Да, где-то так. Ну вот за полтора часа мы температуру подняли до 35 градусов. Ребят, здесь находиться невозможно. И получается, что вот в гостиной можно париться. Ну просто реально жарко. В кухне сколько? 26 уже вот в кухне, да? То есть, ну, тепло, ну так, терпимо. Дальше что у нас идет? Здесь уже прохладно. Ну, градусов, наверное, 20-21, я так думаю. Вот. И что получается? Как разбавить, так сказать, да, вот температуру по дому? Это что, надо как-то вот ходить все время, да? С какими-то тряпками, полотенцами бегать, да? Вот это все. Вот так вот все это... Ну, чтобы равномерно распределить этот воздух. Иначе, получается, здесь находиться, здесь можно париться. Ну, реально. Ну, 35 градусов, понимаете, у меня уже голова начала болеть. Я открыла окошко на проветривание, потому что... Зачем, да, топить? тогда смысл топить, что мы тупим улицу, получается. Вот чего это такое? Что-то как-то мы вот вообще... Непонятно, как действовать в данной ситуации, честно вам скажу. И немножко даже, ну, подрастроена, я вообще не ожидала так.
Ну и неприятно. А если бы мы легли спать, вот допустим, да, вот мы, ну вот вечером растопили и легли спать, а утром встали, тут домовуха такая, что топор вешай. И запах вот этот противный, такой, знаете, запах вот горелого пластика. Я когда вышла сюда, я испугалась, что, я думаю, я что, жарила блины, забыла сковородку, что ли, выключить? То есть вот такой вот запах, когда, знаете, вот Не дрова. не дровами, да, это не дым какой-то там от дров, а это именно вот гарью такой вот пластиком каким-то, вот металлом. Химия, короче говоря. Да, как будто провода какие-то где-то плавятся. Ну, что-то вообще мне это... Я вот здесь уже находюсь, все, я не могу, я уже, мне все, мне начинается вот эта головная боль, жарко, и куда мне деться, и что это, и как это. То есть камин вещь отличная, но как бы, если бы у нас здесь была баня, было бы отлично, но у нас-то жилой дом, как бы, и что делать? В те выходные я просто тупо бегала. Вот я с кухни в коридор, пыталась таким образом смешать как-то эти потоки теплого воздуха с холодным. Так это не делать, что ж такое-то? Ладно, хрен с ним, эти все проблемы. Мы сейчас с Михой, у нас дела тут есть. Во-первых, я хочу с клематисом разобраться наконец. Сейчас посмотрю, какой, где у меня класс обрезки. Где обрежу, где не обрежу, где накрою. Потом я хотела лапником чеснок закрыть. Что еще-то? Что мы еще хотели что-то сделать? Ну, в общем, кое-какие дела тут на даче есть. На ужин себе решили крылышки приготовить куриные. Сейчас их замаринуем. А потом в духовочку. Да? Вечером, а не потом. Вечером, конечно. Сейчас дела пойдем наши делать. Что мы сюда добавили? Соль, хмели, сунели, паприка сладкая, чеснок, чуть-чуть соевого соуса и масло. Все. Да? Вот тут за забором у нас растет елочка. Именно, да, сюда мы и пришли, чтобы настричь лапника. Что-то у нас здесь какая-то дырка, смотри, образовалась. О, видишь, прям. Видишь? Да ладно. Ну давай с другой стороны тогда. Вот отсюда, что ли? А? Ну какие-нибудь любые возьми. Ну мне грядку загородить и там на эти. Ну штук 10 веточек, может 15. Ну ты их бросай, да, я потом подниму. В лес не ходили, потому что в прошлые выходные мы были, ничего там нет. 2 мухомора только нашли и все. Ой-ой-ой, что так собака плачет-то? Да. Ну просто раскладывай все. Ой, а кто-то выдрал мне чеснок-то. Ты посмотри, он уже укоренился. Птица, что ли? Вот зараза, а. Смотри, взяли и выдрали. Ну это как вообще? Он же уже корни даже дал. А, зараза. Все, клади просто и все. Одна грядка? Да. То есть я не могу не растаскивать. Не, ну ты мне все равно там еще надо для клематиса оставить несколько веток. Я поэтому и спрашиваю. Да, Две грядки. не все сюда. Я ж поэтому и спрашиваю тебя. Сколько грядок?
Вот сюда еще одну и все. Все. Разверни. Да, вот так вот. Все. А это? Че? Ну, Все, ничего не надо. Ну, посмотрим. Сейчас, если останутся, мы сюда доложим. Ну, останутся, отлично. там этой ветки, как это, Все, поехали к Подрезать. клематису. подрезать можно и подрезать, ничего ей не будет, этой ветки. Вот этот клематис у меня третьей группы обрезки. Это когда лиана, ну, практически полностью срезается, остается там над землей 10-15 сантиметров. Сейчас я ее обрежу и на нее вот сюда в зону корней положу лапник. Мих, ты мне поможешь? Подержи, пожалуйста. Все включено, просто держи и все. Вот так вот. Ты закрываешь все. Ну, тогда иди с другой стороны. Так, посмотри на секундочку. Да. Так. Ой. Ну, то есть, вот так я, наверное, оставлю. Вот. И все. И накроем. Ну, не накроем, а прикроем. Такой шалашик для нее сделаем. С другой стороны тоже надо. Надо вот так, наверное. Вот так. И вот так. Правильно? Нет, еще надо. Еще надо? Кинь еще две ветки. Так же. Ну, здоровый. Ничего страшного. С той стороны. Ну ладно. Стой надо. Мне кажется. Ну, да. сейчас стой прикроем. Вот так вот. Нормально? Вроде бы да. Ну все, отлично, поехали дальше. Этот клематис у меня вторая группа обрезки. И здесь надо немножко как бы вот, а может даже и вообще ничего не срезать. Или чуть-чуть как-то подрезать. Сейчас посмотрю. Подержишь? Ты какой будешь? Где? Ну, он сам вот здесь обломался, значит, так тому и быть. Не отсюда. Тоже не отсюда. Сейчас мы его опустим. И прикроем лапником. Вот. Вот. Чтобы снег задерживал. Ну, а потом уже розу буду накрывать и уже все накрою. Решили немножко прогуляться. Чё? Грибов собрать. Да, грибов, не грибов, но так, чуть-чуть по даче прогуляться по нашей. Там домик строят, и мне прям так, я всегда так люблю, когда строят дома. Не знаю, у меня такая почему-то радость. Люди строят себе, а радуюсь я. И я очень люблю наблюдать, когда это все строится. В том месте что-то такое красивое появляется. Да, вот правда. И вот мы решили пойти посмотреть, ну и так немножко прогуляться. Уток покормить. С каких уток? Все утки уже улетели. Какие утки? Остались еще крякают. Да, а утки кря-кря-кря.
Кричали парень зря. Вот у нас тут 12 соток был участок. Чего? Ну, конечно, сломал. Оголовник вот этот, да, слетел. Что-то у нее. Туда что? Да. 12 соток был участок. И еще моя приятница тогда очень хотела здесь купить. Но ей много было 12 соток. И она звонила этому хозяину. Типа, ну, продай мне 6. Но он ни в какую. Это, правда, было очень давно, лет 15, наверное, назад. И он ни в какую сказал, что ищите, с кем вы будете там делить, но меньше 12 я распаривать его типа не буду. Ну, 15 лет прошло. И вот он продал все-таки по 6 соток. 6 вот купили соседи. Видно, прикупили еще к себе. И отдельно 6 соток он продал. А вообще, когда мы сюда 25 лет назад приехали, тут какой-то колченогий дом стоял деревянный, страшный, как избушка Бабы-Яги. Но шикарные росли розы. И сынок мой ой, один раз мне притащил огромную такую, как блюдце, розу. Здесь сорвал и мне принес. Моя детонька. О, какой красавчик продают, смотрите. Ой, продают, говорю. Строят. Красавчик. Ну, это каркас. Это каркас. Хороший домик. Так и крыша такая хорошая. Ну что, сейчас раз-раз и дом готов. Все отлично. Здесь тоже что-то может потом когда-нибудь со временем. Хотя у них вот дом-то есть, зачем еще один, да? Ну смотри, у них вот раз дом, два дом, или баня, что там у них. И здесь что-то вот насыпали песку тоже, может, не знаю. Фиг их знает. Но мне нравится, когда вот не только на участке, да, все ухожено, вот видно, да, что все там хорошо, красиво, по уму сделано. Так еще и за территорией, посмотрите, как здорово. Все бордюрчиком огорожено, цветочки посажены. То есть не какой-то вот бурьян растет, да, непролазный. То есть как бы за забором и фиг с ним. Нет. Все это вместе, так сказать, рождает картину целую. Вот мы, кстати говоря, были с Михой в Венгрии. А? Полив. Полив? Ну что это? Где? Труба. Ну вот труба перед тобой. Какая? Ты что, не видишь трубы? Нет. Ну на тебя смотрит за А. забором труба. А я не поняла. Мы вот с Михой были в Венгрии. Ну, там такие домики, красавцы, стоят. Мы были и в Будапеште, а потом ездили еще неделю, жили в Хевизе, это пригород. Сколько километров, не помнишь, от Будапешта? Ну, километров 100? Ну через все весь Балатон. Да. На другом конце Балатона. Ну, в общем, короче говоря, там вот это вот озеро, мы там лечились. В общем, у нас это шикарная была, конечно, поездка. Ну, больше 100. Больше 100. Мы часа 2 ехали. Ну, вот я про что и говорю, да. Вот, ну, это все не к тому, а к тому, что там такие шикарные домики, прям, знаете, как игрушечные. Вот есть вот игрушечные домики, сами по себе красивые. Но что меня поразило больше всего, вот у нас в России так как-то пока не вошло это в привычку и в какую-то вот... А они украшают не только свою территорию за забором, да, вот которая внутри, то есть свой двор, но и то, что по улице идет. Мало того, нам даже экскурсовод сказала, что их не то что заставляют, а их, ну, как бы по-умному заставляют, можно так сказать. Их мотивируют, да, как сейчас модно говорить, для того, чтобы вот это вот все украшать. Какие-то конкурсы проходят, разыгрываются призы за лучший двор, за самую красивую вот эту вот придомовую территорию. И у них настолько там все классно. Каждый что-то привнес. У кого-то какие-то фигурки стоят, у кого какие-то цветники, у кого-то там какой-то супер-пупер красивый заборчик. Не заборище, как у нас вот, да, все. Я говорю, сейчас по улицам гуляешь, как по лабиринту. А именно заборчик. Он сам по себе прям это произведение искусства. И мне тогда так это понравилось. Думаю, ой, как здорово. Но нам еще пока до этого далеко. У нас вот так вот.
Ну почему далеко? У нас есть это все. Нет, ну где-то есть, Миш. Нет, эти самые. В коттеджных поселках, где не разрешают высокие заборы Да. строить. Ну, это да. Там в ста- уже все совсем А в по-другому. старых СНТ, а тем более в деревнях, там вообще, конечно, атас. В деревнях вообще атас. А это еще новые СНТ, там все причесано, приглажено, все это. Ну не все, конечно. Что-то тяжело. столько здесь навалено этого, смотри. Валежника. Валежника, да. Кстати, тут приятница у меня ездила в Белоруссию на 7 дней. В общем, по всей стране там экскурсии у нее были. В неописуемом просто восторге, в неописуемом. Чистота, порядок. Она, говорит, леса прозрачные. Вот такого бурелома, там, говорит, захочешь найти, не найдешь. А кошку найдете? Ребят, кто видит кошку, ставьте лайк. Там такого, говорит, бурелома захочешь найти, не найдешь. Леса прозрачные стоят. Все вычищено. Да какие дороги, какие продукты, какие товары. Особенно вот трикотаж, там белье. Ну, вообще, просто в неописуемом восторге осталось. А у нас вот так. Россия, матушка, любимая моя страна. Свет. Это мне? Тебе, конечно. Спасибо. Держи, солнышко. Ой, как приятно мне. Любимые шлетки. Спасибо. Здорово. Цветочек какой. Смотри, Лиза, папа какой цветочек подарил маме. Скажу, несъедобно. Почему? Ну а Она-то да, для нее, ну вообще несъедобный, конечно. Класс. Меня сейчас собака чуть не сожрала, до сих пор все трясется я внутри. сказал, не идите. Ну там нормально было, я же не думал, Было. что она выскочит. Фу, блин, так неприятно, аж дрожит Я все тебе внутри. поэтому и говорю, я не могу здесь гулять вообще по улицам. У нас уже воскресенье, утро, и мы сейчас будем красить вот эти деревянные элементы, которые здесь за камином. Красить, конечно, буду я. Мишка свою работу уже выполнил. Он заклеил все скотчем. Что-то сейчас вот открыла краску, размешала ее. Она какая-то как кисель. Ну, густая. Я не знаю, что это, почему она так. Замерзнуть ей негде было. Она у нас в тепле стояла. Ну, в общем, ладно. Приступим. Ну вот и все. Покрасила. Сейчас с той стороны еще
Сниму скотч и покажу уже результат. Все. Я это сделала. Покрасила. Вот эти боковые элементы. Честно вам скажу, когда он их поставил, я была немножко удивлена. Мне кажется, что дерево неуместно вот в этой зоне. Но здесь все-таки тепло идет, причем сильное тепло идет от камина. Но печник поставил. Не знаю, чем это нам грозит. Будем смотреть. Покрасила так лучше. Мне так гораздо больше нравится, чем когда они просто были белые. По-моему, так мы попали с цветом. Нормально смотрится, хорошо. По крайней мере, уже законченный объект. В прошлом году, когда мы сюда зимой приезжали, сейчас Мишка допилит, я расскажу тогда. Когда мы сюда приезжали, мы знаете, с чем столкнулись? Трактор, сгребая снег с верхней улицы, вот за елками, там вот у нас улица. Очень замечательно с его точки зрения подгребал весь этот снег к нашим воротам, то есть к нашему заезду, не к воротам, к заезду. И мы когда приехали в очередной раз, у меня даже есть видео, мы, конечно, там смеемся, но там высота сугроба была, наверное, нам по грудь. А так как сами мы это, конечно, причем мы же перед этим как-то долго не ездили, он уже слежался весь, свалялся, и сами мы это разгрести, конечно, не могли, а нам надо было разгрести, потому что была доставка у нас с камина. Мы нанимали, тут ребята таджики работают, и они нам все это расчищали. В общем, в этом году мы решили, так сказать, сделать следующим образом. Мы вот сейчас сделаем табличку, я куплю краску и на следующие выходные напишу, чтобы снег к заезду не сгребать, что здесь ворота и заезд на участок. И мы туда ее поставим в конце ноября, но когда вот снег уже начнет падать, мы ее там поставим. Может быть, это как-то спасет ситуацию. Я ходила к председателю, ему там говорила, он говорит, кто это будет следить? Это вот вы сами должны, этому трактористу, ему все равно, ему куда удобно, туда он и сгребает. Но, наверное, отчасти председатель прав. Просто дело-то все в том, что мы-то тут не живем, мы же только на выходные приезжаем, да и то зимой не каждый выходной. Поэтому решили, поставим таблицу, а там уж будет, что будет. Завалит, значит, завалит. А вдруг нет? А вдруг вот как бы одно дело снег расчистить, да, который там нападал, и совсем другое вот этот отвал снежный, да, который там вообще, я говорю, 1,5 метра высотой. А я с вами буду прощаться. Мы уезжаем домой. Сейчас вот доделываем, все собираем и поедем. И я вот посмотрела, ребят, смотрите, сколько синичек. Надо уже все семена покупать. Семечки покупать, уже надо их кормить. Займусь на неделе, куплю, чтобы в следующий выходной им насыпать. Вон их сколько, ой, как много синичек. Да ладно, я прощаюсь с вами до следующих видео. Берегите себя, берегите своих близких. Пишите комментарии, заходите на наш канал. Пусть у нас все будет хорошо у всех. Мира нам всем.